Здравствуйте. Так ударишь две такие размовы хорошие были. Здравствуйте. И с вами хорошие разговоры были. Вот. Здравствуйте. Вот. Можем дальше пойти. Хотите? Давайте поговорим, если есть какие-то интересные вопросы, такие нестандартные. Есть такой вот, сейчас часто спрашивают россиян, почему вышли из Сирии, а у меня более такой нестандартный, почему, почему вошли в Сирию, какая цель была компании? Ну, это сто лет назад было. Не, ну вы как налогоплательщик, вот очень много денег российских, ну колоссальная сумма пошла. Ну, ни в, что шо не конвертировалось, я понимаю, но а какая, какая была задумка? Но... Хорошо, а как я должен был ощутить именно то, что... У я как налогоплательщик. Как вот я должен ощутить разницу, то, что была там, в каком 15 или 14 году пошли в Сирию, и вот сейчас в чем разница должна быть? Разница в том, куда эти, как эти деньги осваиваются. Если вы, может быть, сам человек, например, состоятельный и в целом как бы за, э, за, как бы, благодаря вашим личностным качествам, вы там, например, заработали денег, и вам, как бы, без разницы там, эти колебания э, цены хлеба, или там условно стало что-то дороже, ну, заплатите больше. Или, грубо говоря, страна что-то там не, до, не додала, но вы себе можете обеспечить. А вот ну, есть регионы, вот, смотрите, где газа смотрите, нет. Это, это вы вот такой вопрос задаете, вы будучи страна, вот ну как вы вот, у вас меньше варства, понятно, я вам, вас понимаю, вот у вас страна, вы вот уже деньги там готовы считать, а у нас много денег, мы особо как бы хотим заходим в серию, хотим не заходим я... в серию, хотим выходим. Вам, вам не понять это, ну как, да, я ну, же вот я ж, смотрите, ты мне ты настолько ты... понять, вы даже не представляете, насколько мне понять, это что я понимая давай. это, вот прямо читая ваши мысли, то, что вы скажете дальше, я с этого и начал. Что если вы богато да. лично живете, вы живете где-то в Москве, у вас, вас в целом Нет, выделяется. Я да, я отвечу, э, а где вы живете? Да, где? Из... В Ростовской области. В Ростовской. Ну, тоже, тоже, как бы там с газом немножко лучше, чем. Тебе, я живу. Вот. даже не в городе вот, а, ну так а если бы вы даже были, бы жили в городе в Москве, у вас было много денег и вы этого не ощущаете, вот я и говорил что у вас есть вот, например, люди, которые живут и ощущают, вот у людей нет газа, у людей нет дороги, у людей и сыпется того. дом Значит, вот у, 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 не у всех есть газ у не у всех есть газ, есть газ. вот, как, зачем вот, им вот, газ ну, вот у меня, например, вот подождите вот, при, да, зачем? Можно похлопать и посмеяться. Вот у меня, например, друг живет в Кемерово, у них там нету газа. Другой друг в Новосибирске, у них тоже нету газа. Вот представляете, вот город Новосибирск. Вы можете себе представить? Не могу представить. Как может быть город Новосибирск а. в самой газовой державе без газа? Не могу представить. Не, Не могу. А, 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 хорошо. Но город Новосибирск. Вот, знаете, миллион там жителей. Угу. Вот они, он как-то, они как-то живут. И как-то живут. И, а, а как вы думаете, город Новосибирск плохо живет? Вы помните, с чего я начал? Кто-то Новосибирск живет неплохо. Екатеринбург Не, живет неплохо, без наверное, газа, да, там. Хорошо, Что газа. там еще может Не, жить неплохо? Москва, краска, Питер, там может и Сургут неплохо живет. Так, вот. Подождите, без газа живут как? Так есть люди без ног, без рук живут. Только это не эталон и не референс, к которому нужно да, стремиться. Подождите. А вы а, подождите. Вот допустим, ладно, сравните. Вот вы в каком городе живете? В Киеве. Вот вы в Киеве живете, у вас газ. И есть город Новосибирск. Как вы думаете, где лучше уровень жизни? Думаю, в Киеве. Аргументируйте. Я сказал, думаю, Я, у меня нет цифр. А, думаю. Хорошо, <свят> хорошо, вот смотрите, вот среднестатистический э, мужчина, вот сейчас, он, например, вот у меня друг, он поехал в Таиланд на, на, ну, на, на новогодние каникулы. Он э, ну, с семьей поехал в Таиланд. Я, например, И что? Вьетнам. ладно, вот. Вот из Киева вы куда ехали? Вы себя на, сейчас на новые... позорите. В Киеве настолько классно. Это вам нужно ездить в Таиланд, потому что в Новосибирске мерзнуть, мерзнуть и по потемкам ходить вообще не интересно. Поэтому ездите в Таиланд. А я Это по Киеву нам... прогулялся, по Киеву прогулялся, и как бы даже уже и в Европу ехать не хочется. Это так, да. вы, вы себя кусаете да. на каждом да. моменте. Да. Кусаете да. на каждом да. моменте. Вы, я знаю таких людей, которые, например, продали бабушкину гостинку, вот, живут где-то как полу на каких-то, где-то подживают, снимают комнату, зато купили бэушный Porsche Cayenne. Понимаете, поэтому то, что он ездит в Таиланд, а у него дома нету газа, вот я россиян переключаю, стен нету, стен, побелки на стенах нету, шнуры висят, нету газа, но они кричат Россия, Россия, взяли Бахмут, взяли Авдеевку и так далее. Зачем вы меня сравниваете? Вы газовая страна. Газ это очень классный способ, это очень, скажем так, в вашем случае, очень эффективный энергоноситель. От і все. І казати, що вони там топлять дровами, їм так класно, зате вони їздять в Таїланд, це просто унікально. Здравствуйте. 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 Вот, наконец-то, вот, попал на вас. Э -э хотите пообщаться? Я первый... Да, я хотел. Давайте попробуем. Давайте. У вас и вопрос, наверное, есть сразу классный. Нет, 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 я хотел просто узнать всю правду от вас. Э -э какую именно? В каком эпизоде? Но по поводу, по поводу, по поводу, по поводу а, то, что вы считаете, ну, я прям там, думаю так, что, ну, может быть, нет, я ошибаюсь. с нападения России на Крым. Вас стрим? Стрим, да. Я же говорю, я не хочу нет, вас да, подставлять и расспрашивать. Да, Мы можем даже навед... с вами да. там в частном да. порядке в частном пообщаться, но ну, не нет, подставлять нет, вас. Нет, давайте, вообще. Давайте. А, я хот... Давай. Мне очень, очень, очень интересно, а, где Россия напала Крым? Я хотел узнать у вас. Покинула те военные части, России, которые арендовала у Украины, где базировались части. Им запрещено было выходить даже на шажочек. Это неправильно? Э -э, Но ну это нарушение договора базирования и нарушение конвенции ООН. Ой, резолюции конвенции 3314, да, ООН. То есть по конвенции им было делать нельзя? Да, нельзя было. Им Но нужно это согласовывать это с компетентными органами. Ими. Есть целый указ, вы как человек интересующийся, я вам даже подскажу, указ президента Виктора Ющенко в 2008 году, он как раз утвердил своим указом порядок и процедуру, как и с кем должна согласовывать представители российской армии, с какими компетентными органами. И там перечислен этот список. И в этом списке я могу вам перечислить, но ну, я его даже на памяти знаю, там Министерство обороны, СБУ, МЧС, да. пограничная служба, таможенная служба да. и вроде все. Да, то есть Россия не имела права так поступать? Конечно, не имела. Конечно. То есть когда есть страна Украина, она была, ну как бы, ну нельзя ей было правильно? Куда вступать? отступать? <связать> секундочку. Потому что так много сказали мне, я просто обдумываю. <связать> То есть ВС России им было нельзя выходить за территорию части на основании договора, я правильно понимаю, да? Именно так. А, Который так, сама Россия а, подписала. Да, да, ну да, да. На основании договора с Правительство России, ой, Украины. Ну, ну, да да, то есть, да, да. То, а когда произошел майдан он, он же был конституционный правильно он же, он же был майдан правильно майдан? да но он никак не нарушал конституцию никак не нарушал, да ну, никак да я понимаю то есть майдан он никак не нарушал. никак есть, Кучка людей кучка людей да, в Киеве решила сделать так и все постараются на... и они я вас понял. Не-не-не, подождите, мы же предметно общались. Что значит послали нахуй, что это означает? Объясните в, процесс, в процессах это что? Вы же мне сказали, что Майдан, а, он То есть кучка людей на Майдане решила сделать так. Не кучка, а, не кучка, а группа людей. Вот. Если более точнее, не просто людей, а граждан этого государства, которые имеют свое конституционное право. Вот заявить о своей позиции. Вот этим правом э, украинцы воспользовались, да, граждане Украины. Но если бы, смотрите, если бы даже, ага, Я вас не точно, точно, Стой, а, не, не Украины, а, а группа людей, как вы сказали, да? Граждан, не людей, а граждан. Люди это би биологический вид. Группа, группа людей. Группа, группа граждан украинских группа биологического вида граждан Украины, да, Рис... которые есть источником власти, кстати. Да, не, не, они, не они, есть, они. они, они есть, они Именно есть. Именно народ есть источником власти. Не, не, не резня Украины, не резня всей Украины, ни Донецкой, ни Луганской, ни Львовской, ни любой области, а кучка граждан, людей решила сделать так. Скажите, решили сделать так, это как? Вот, вот у меня самое волнующее для меня как. Вот когда вы говорите, сделали так, это как? Объясните, что эта группа людей сделала? Нет, они вам. Что, они, что эти люди сделали? Они вам, А вы мне... Достовь. Так вы говорите, что они что-то без референдума сделали? Что они сделали без референдума? А, они решили пом поменять. Ну вы же сейчас лжете очень грубо, кто пытался поменять президента. Президент Янукович на своей предвыборной кампании заявлял и декларировал, что он будет заниматься евроинтеграцией, что Янукович продолжит евроинтеграцию Украины. А когда Янукович решил все это свернуть, за это голосовали и донечане и Луганчане и Киевляне. И когда он решил это все свернуть, люди на многих майданах в Украине граждане выходили и отстаивали свое право получить то, что им обещал Янукович. Янукович обещал евроинтеграцию, а потом решил не выполнять. Почему? Я голосовал за то, чтобы я не за Не за Януковича голосував, але за те, що була євроінтеграція. Ті, хто голосували за Януковича, теж хотіли євроінтеграції, так як і в програмі предвиборної Януковича це було заявлено. Как і в многих партіях, а давайте відкроємо предвиборну агітацію предвиборну програму Януковича. Друзі, от я вмикаю, сидить людина, каже, давай поговоримо. Ты думаешь, зараз на 40 минут поговорим о что-то интересном, философском. Вот. А тут у нас просто... Ты слился, ты слился. Ээ... Потому да, ты слился. <сил> слился. Потому... Да, я слился, я слился, пусть будет. Я слился, действительно. Снова здравствуйте. И типа, вам типа, не хворать снова? Да. Вы тогда что-то переключились. Я просто видел, кстати, у нас... <плакова> я нет. Я... я не переключился, ТикТок имеет свойство перекидывать. А, я понял. не переключаюсь, не бывает такого. Просто у нас три краткосрочных встречи, а я видел с вами видео у Виталия Александровича Дремницы. Так вы вообще... Я... Так, кто, кто, это такой, блин? Вокс Варитатис, Голос Правды. Вообще, во... вообще Историк, что? историк украинский. Ну ты с ним общался в видео. Да я тебя похвалить Возможно. хотел. Возможно. Вот чё, короче, я тебе говорю, мы с тобой два раза, три раза коротко общались. И, а, а с э, Воксом Веритатисом ты общался долго, ну так ту ты, ты, ты короче, ты ты можешь конструктивно общаться, ну. Конечно. Вот а это да. не пообщаться А вот мы общались и это да. Если, если, если человек, если человек себя ведет адекватно, не кричит там какие-то лозунги речевки, не, не пытается пытаться, э, свое мнение кому-то там доказать там или что-то, почему не пообщаться? А чё, я не кричал? А, я забыл, то тикток я... тик переключился, все Потому что ты говоришь, я, мой отец был, мой дед казак отец, ну у меня просто память такая, я как, видеорегистратор. И в конце ты говоришь, вот вы ущемляете Мадьяр на Закарпатье. Да нет, уже ничего у вас не получается ущемлять никого. К сожалению, ситуация такая, что... Я вот вынес из своего общения, периодически здесь сижу, вынес только один момент из общения. Люди уже понимают, что у веревочки сколько не весь, конец будет. Вот, и уже начинается понимание, приходит... Подожди, есть, подожди, ты же говорил про лозунги, ты, ты, нет, я ты лозунги сыпешь. Не помню, не, не помню, как вас зовут. Так вот, а, а, я хочу сказать, что есть три стадии <сих> психологии, да? Отрицание <сих> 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 и так далее. Пять стадий, если не ты уже решил в эти концепции. Эти вот ты сейчас сам накидал <сих> лозунги. Ты мне прошлый <сих> раз, <сих> раз <сих> говоришь, <сих> вы ущемляете, вы не даете автономии Мадиарам на Закарпатье. Что вы, можете, что вы можете дать лично вы? вы... Мадиары это Венгры. Есть земля мадьяр. Называется Венгрия. Там, где они живут, компактно и некомпактно это их земля. Понимаешь, в чем штука? С чего должен мадьярский народ самоопределяться и делать свою республику в Украине, если у них уже существует своя республика? Понимаешь, в чем прикол? Понимаешь, в чем Нет, прикол? Вы... Поэтому твой тейк или панч, как это назвать, про Мадьяр, он сразу мимо. Но ты тогда... А, это не ты, это ТикТок. А каким образом ТикТок, если мы с тобой в рулетке? Вот я же под конец держал этот Неприятно. вопрос. Как, как переключает ТикТок, если мы в рулетке? Причем тут ТикТок, чувак? Вы хочешь переключиться? Вы... Да переключайся. Я, я наконец-то тебя нашел, чтобы договорить то, что ты мне не дал договорить тогда. Что земля Мадьяр — это Венгрия у них есть земля, и кто хочет э, венгерского языка и венгерского обслуживания и венгерской культуры, берет, переходит границу, идет в Венгрию, там живет, вот и все. Понимаешь, в чем прикол? Вот. Тикток еще не переключает? Как вообще тик? А, вот тикток переключив. Яким чином тикток за будет платина? Здрасте. Здрасте. <говорит> Чё, как? Сам... Война идет. Война идет. А ты как? Война. А ты как? Да ну. Где у нас... война? ж Тоже... война? война? У нас нет войны. Класс, я, рад. А вот, класс, вот я за, рад. За этим я и захожу в рулетку, услышать, как россияне отрицают войну и прячут головы в песок, как страусы. Супер. У вас нет войны, а у нас есть, и мы в ней участвуем, и воюем, и победим вас, пока у вас нет войны, и все. А вы сидите и семечки жуйте, говорите, что нет войны. Когда ваши куряне бегут с чемоданами с горящих домов, и ваши солдатики, строчники гинут, гинут. Вы, у вас нет войны. Класс, молодцы, молодчаги. От меня вам по грамоте каждому. Дальше про войну не думать, даю установку, не думать, не разговаривать, спрятать голову в песок, язык в жопу, поцеловать Путина, помолиться Кириллу, Выпить и лечь спать. Проснуться, повторить заново. Выполнять. Есть ко мне вопрос? Отвечаю на ваш вопрос, иду дальше. Нет, а зачем тебе это? Почему тебя это интересует? Ну, я не знаю. Ну, мне нравятся женщины. Я вот, видя человека, это последнее, что я буду спрашивать он или нет. Зачем мне это нужно? Вот зачем? Почему вас это волнует? А я вам расскажу, почему вас волнует. Потому что у вас страна кукол. Вам, у вас страна кукол. У вас э, кто, кто дрючит, тот и молодец. Вот свободный человек, ему не нужны рабы. Свободному человеку рабы не нужны. А раб думает, что если он в себе заведет раба, он перестанет быть рабом. Вот вас всех дрючат, и вы пытаетесь кого-то дрючить, и вы думаете, раз вы кого-то дрючите, вас от этого вы вы вот этого перестанете будь, быть задруженными задруженность это ваш вид биологический вы куды поэтому вам интересно кто пирас кто кому куда вставляет в жопу на бутылке кто как крутится вот мне это не интересно я не хочу говорить про ваши жопы мне ваши ну вообще даже вот все забыли не хочу даже а вас это волнует кто пирас и где какая жопа ты реально думаешь я тебя сейчас слушал серьезно ты что, серьезно? Ты так напрягся аж покраснел что-то. Что ты так покраснел? Я сейчас перепутаю кнопку стоп и твою мордочку. Что ты так покраснел? Успокойся, ус... ну не переживай, что ты. Не переживай. Войны нету, сядь, выпить, чокнитесь, за братские народы. Пожелайте мирного неба, да? Когда желают мирное небо, оно что ш... ракеты не пробивают ваши пожелания. Шону ну? Их там не, не летят беспилотники, блядь. А зачем, чтобы для вас летели беспилотники? Ты не стоишь того беспилотника. Ты сам себя убьешь, ты загнешься и загнишь. Зачем в тебя пускать беспилотник вообще? Что На... ты из себя представляешь, чтобы тебя пускать беспилотник? В нас не пускают, чтобы вы пукать перестали или что? Вот все, что вы делаете, вы только сидите и пукаете. То есть Украина должна запустить беспилотник, чтобы три Три дебика э, перестали э, вот этим метаном отравлять воздух вокруг или что? В чем твое влияние на мир? Ты что, гадишь в туалет и все? Ты же ничего больше не создаешь в этом мире. Беспилотник, чтобы вот это чудище, чудище, это я тебе да, еще так поднял твой статус. статус. Вот это э, э, опуло, вот как это будет, друзья? Э, чудило, чудило, вот это чудило стоит беспилотника, перестанет он есть гороховый суп и пердеть у себя на кухне. Ой-ой-ой, серьезная задача. Сидите дальше и пердите. Что с вас взять вообще? Я вас съел и выплюнул. Потерялись отсюда клоны. Бэм. Вот знаешь, блогер тики шоу. Блогер Здрасте. Добрый вечер. О чем общаетесь? Ну, без разницы. А вы из России? А вы из России? Да. Я с россиянами, я войну, с россиянами войну обсуждаю. Желаете обсудить? Желаете обсудить? Ну, можно. Как относитесь? Как относитесь? Поддерживаете, Поддерживаете, осуждаете нападение, осуждаете осуждаете нападение, России, нападение России, на России на Украину? Не, было наоборот. Украина на Россию. Украина, Украина на Россию напала? И... Я в Киеве родился. Да, да я все вижу. Ага. О, расскажи. А, о, расскажи. Ты же в самом Киеве. Я ты на Майдане ты был? На Майдане был. Нет, на Майдане я не был. Ага. А где а -а -а. ты был? А, а где ты, был? Ты, был? ты был? Ты был на Майдане? А где ты был? Расскажи. А ты был на Майдане? Не, ну подожди, я ж, ты вопросом на вопрос. Ты сейчас в... же вопрос я на не вопрос, не ты вопрос, вопрос чувак. Страшно, страшно. Я был, я тебе сказал, не был. Ты был? А где ты был? Ты говоришь, что ты все знаешь, только что ты сказал. Я не утверждал, что я все знаю. Ты говоришь, что ты в Киеве родился, был, и ты все знаешь. Где ты был? Расскажи. В Киеве я был. Ну, в Киеве, в какие года? Далекие. Ну в какие далекие? Все Все в, в, в какие далекие? В советские. Ага. ага. Так а что ты тогда так, видел? Что ты тогда видел? То, то что и ты видел, наверное. Все, Все было, было хорошо в Киеве. Что, Но, ты, то, видел, то, что ты видел, скажи? В Киев, Харьков, в Москву приезжали. В то время мы в других городах них а не было бы. Подожди, мне это все, честно говоря, зачем ты мне рассказываешь свою биографию? Ты что, какая-то интересная личность, что мне должно волновать, где ты там был и что ты там делал? Тупо вообще по чувак, забудь, мне тупо наплевать. Ты сказал, что ты знаешь, что Украина на Россию напала, и ты все видел, ты потому что ты в Киеве. Расскажи, что ты видел. Расскажи, каким образом твое нахождение в Киеве в Советском Союзе помогло понять, что Украина напала на Россию? Когда и где Украина напала на Россию? не, это не в этом моменте. Это, это не в этом моменте. А в каком моменте? Расскажи. Ты сказал, Украина напала на Россию. Расскажи, где и когда. И на области, блин, Донецкую и Луганскую, а? Области какого государства? Российского уже. Что значит уже? уже? Во-первых, от того, что она оккупирована, оно не становится ни уже, ни потом. Оккупанты, блин, хреновы, блин, еще 91 -го года, блин, оккупировали. Ладно, чувак, что ты сразу не скажешь? Я дурачок, я, я просто балабол. Я пойду дальше, я не буду на театр... Смотри, первое, в принципе, я, у меня две функции. Это показывать, что вы балаболы фиксировать ваши лица в историю. Вот, чтобы ты потом не сказал, я ж с Киева, сгадаешь украинскую мову, заспеваешь соловьину, а я такой, опа, так это ж мать, которую нужно просто, друзья, слить в унитаз, что с тобой будет. И третье, это если ты военный, и ты хочешь пойти на войну, или был на войне, ты умрешь в тылу в России от, от рук такого же критика как и ты, вот, который не имеет, вот, как бы, как это сказать, никакой идеи, никакого царя в голове. в голове. У тебя царь есть свой? У меня нет царя, я вольный человек, я гражданин. Царь есть у тебя, ты раб. Вот. Ну что, я слушать дальше не буду. Зачем разговаривать с рабом? Пойди поцелуй в задницу своего хозяина. Если ты реально киевлянин, чувачок, вот у меня, как бы, я считаю, что вот прям... Со своих предателей вот прям, прям нужно прям очень жестко спрашивать. Вот я считаю, вот что если, когда я встречаю Манкурта украинского, ох, прям, я понимаю, что прям надо жестко. А если прям киевлянин, я вот прям свою прям ощущаю, прям задачу вот прям жестко будет. Все, потеряйся отсюда. Здрасте. Это я, То я ж за Россию, То я ж за Россию, я за Россию, Россия, Россия. я за Россию, дед, дед, я за Россию, дед, работаем, братья, работаем, братья, своих не бросаем, я за Россию, Севастополь город русских моряков, моряк, алло, я ж за Россию. Зачем ты ругаешься? Я за Россию. Я опер. Ты опер? Пилот. Пилот? Пилот. Ого, класс. А что ты... А что пилотировали? Л-29. Кого? Шо-шо? Л-29. Л-29. Это в каком году было? Класс. А что сейчас не пилотируете? что Олимпиаду я отрепетировал. А вы теперь делаете. Я тормозил вас. Как хотел. И не выкидывает. Понял. Okay? Окей. Окей. Okay. Okay. Yeah. Do... Okay. У меня 16 внучек. 7 сыновей. Воюют на высоком. Офигеть. 16 внучек. 16 внучек. Внучек семь сыновей, семь сыновей. Семь сыновей. Слушайте. слушайте слушайте а можно а можно связаться с вами большой вашей семьей с вашими внучками и сыновьями мы с ними мы с ними скинемся вам на зубы их так много но наверное меня не хватало вот 16 внучек и семь сыновей это у нас 23 человека а еще что у каждого сына по жене, да? Но это не родственники, что их трогать? Вот меня не хватало. Я 24-й, и мы наконец-то вам скинемся на зубы. Что хотеть от страны, от России? Нечего хотеть. Летчику, летчику, летчику зубы страна Россия не вставит. 16 внучек и 7 сыновей деду зубы не вставили. Но давайте я помогу вставить. Давайте я помогу вставить. Или сколько еще надо родить внучек, чтобы ваши внучки... Родите так внучек, чтобы они по 10 рублей скинулись, и вам хватило на зубы. Давайте посчитаем, сколько это надо внучек. Вам на зубы сколько надо? Ну много, наверное, много, у вас их вообще нет. Давайте вот там возьмем, я не знаю ваши расценки. Сколько надо внучек, вот простая задача. Сколько надо внучек, чтобы деду починить зубы? А приди. Тут дают в одну сторону С вашей сторони, в одну сторону. А одні сторони? Це можна? Согласен. Согласен. Все, до нових встреч. Окей, okay. окей. Okay, okay. 16 онучок, 7 синів, жодного зуба, якісь пеньки просто як середньовіччя, просто дід середньовіччя.